Вы вот так же, как и я, знаете, что никакая Риана Кларен здесь не проживала и не проживает. Здесь живет господин Демрия, который я вам хочу сообщить, женится на моей дочери. Что она сказала? Глибер, сказала, что у меня не все дома. Уходим отсюда, я ни на минутку здесь больше не останусь. Пойдем, моя девочка. Месье добрие, прошу вас, извините, пожалуйста. Я обещаю улавить этот небольшой инцидент. А пока здесь нет моей жены... Иду, иду. Не могли бы вы нарисовать для меня обнаженную женщину. Только в каком-нибудь одном направлении, горизонтальном или вертикальном. Это на ваш выбор. И в будущем тесте небольшой скидочка. 200 тысяч. А? Идет? Ну, по рукам. Буду ждать картину. А насчет этого не беспокойтесь. Ну, я вам потом объясню. Хорошо, До скорого. Ну, и денек, ну единек. Мне что, правда уходить? Мари, что я пережила за вас? <СИГНАЛИЗАЦИИ> Готов поспорить, что опять что случилось. Сидите, сидите, я все, все знаю. <звук> Это курицу принесли. <свук> курицу? Очень вовремя, пусть уносят. Но, месье, вы разве есть не хотите? Я? Да очень хочу. Тогда давайте возьмем этого цыпленка. Действительно. Скажите, что занесу, занесу деньги завтра. Алло. Нет, оставьте меня в покое с вашей мадам Арианой Кларенс. Здесь она больше не проживает. Вы испортили все мои планы на дальнейшую жизнь. Минуты покоя. Я подумала, что вы еще и не заходите. я вынужден вам сообщить, что я больше не могу пользоваться вашими услугами. Вы что, меня прогоняете? Нет, Мария. Обстоятельства так сложились, понимаете? От перемены мест слагаемых. Понимаете, я уже написала письмо своей тете, что я устроилась на хорошее место. Да и при том, мне тут так нравилось. Ну, мне тоже, Мария, но я буду вынужден вернуться обратно в отель. Месье, а мне-то что делать? Ну, беретесь обратно. Лузедек, мозэдек. Плавинец мои Тем лучше, там хорошо, свежий воздух. Ну вам-то хорошо рассуждать, месье. Ну просто понимаете, Мари, Париж очень опасный город, такой магазин, как вы. Ну почему? Просто понимаете, что если мужчина в Париже одинок, ну это есть две причины. Либо не так уж он одинок, либо не такой уж он хороший. Сложная мысль какая-то. Обдумайте досуге, суки, пловинези. Мне так грустно с вами расставаться, месье. Мне тоже, Марина. Когда мне уходить? Что же тянуть? Давайте прямо сейчас. А на вокзал? Нет, я дойду одна. Как хотите. А поцелуемся на прощание? Конечно, Марина. Я вам не помешала? Мы прощались, мадам. Вы уезжаете. Да, мадам. Ты чем-то расстроен? Что? Ты пропадаешь на два дня, появляешься с улыбкой. Ты чем-то расстроен? У меня было много работы. Что с тобой? Что со мной? Ты принесла деньги. И деньги? Ну как какие? Которые должен занести в банк, чтобы покрыть чек. И все из-за твоей дурацкой идеи. Извинить меня, на этой идиотки. Дорогой, ради твоей же пользы. Ради моей пользы? Но в тюрьму-то посадят меня. Хорошо. Ты что делал все это время? Что я делал? Да. Ты закончил картину? Какую картину? Мне клипец сказал, что заказал у тебя обнаженных за 200 тысяч франков. А не за 400, как ты берешь обычно. Я чуть не просила ему в лицо. Я что он там весело, да? Да, картина где? А представь себе, я ее даже не начинал. Браво! Вот умно! И почему же? Да потому что, что за всю свою жизнь я не продал ни одной своей картины. А ты приходишь и говоришь, что какой-то клевер купит у меня за 200 тысяч франков. Вот почему ты неудачник. Это слишком много рассуждаешь. Так, принимайся за дело. Ну же Подумать только. Подписать пустой ну, чек так он может, Намуливать пустяковую картину нет. Женевьев, я тебя объясняю. Другой раз. А сейчас не теряй ни минуты. Ну, Женевьева! Я ухожу. Опозировать. А ты думаешь, у меня есть на это время? Сегодня снимают новую коллекцию. Я и так опоздала. Между прочим, из-за тебя будет скандал. Я пошла. А вот как ты будешь писать обнаженную, думай сам, взрослый. Обнаженную? И для чего? Чтобы оплатить дорогу в горы какой-то идиотке, которую я знать не хочу. Обнаженную? И для кого? Для человека, который ничего не понимает в живописи. Обнаженную без натурщицы, да? Месье, Вы действительно уверены, что я вам больше не нужна? Вы знаете, Мария? Возможно, даже нужны. Я так и знала, что все образуется! Да, Мария, вы же знаете, что я еще и художник. Ну, да. Но если мне поможешь, мы Прекрасную картину. Ну, месье, я так плохо рисую. Да нет, я не прошу рисовать картину за меня. Просто вы будете мне позировать. А что это значит? Ну вот, например, смотрите. Вы встанете, а я буду рисовать картину с вас. Вы же видели картину, на которых изображена женщина? Месье, если бы сейчас вас кто-нибудь услышал, то подумал, что я сам тебя в другая дура. А такие? Месье, она же голая! Ну да! Ну смотри, как красиво, какая красота! Линии, изгибы, ну! Смотри! Господи! И что же? Кто же это? Вообще, кто это рисовал? Мадельяне? Ну и тип! И вы хотите, чтобы я вам позировала? Ну да! Как эта дама? Ну почти! Нет! Нет, Мизгиря! Мари, но я же буду смотреть на вас исключительно глазами художника. Это то же самое, что раздеться у доктора. Таких докторов, как вы, я еще не встречала, я... Да я не болела, ты никогда. Мари, я вынужден сказать вам правду. Я в долгах. Да. Если до вечера я не уплачу 120 тысяч франков, меня посадят в тюрьму. В тюрьму? В тюрьму. Ну, тогда в таком случае, пусть месье мне поклянется, что это не уловка. Клянусь. Месье, повторяйте за мной. Клянусь головой своей матери, что это не уловка. И что я прошу Мари раздеться только ради того, чтобы не сесть в тюрьму. Клянусь. Поднимите руку. Клянусь, что это не уловка. Я прошу раздеться Мари только ради того, чтобы не сесть в тюрьму. Ну ладно, хорошо. Месье, помогите мне. О, ну что вы, Мари, пойдемте в спальню. Там вам будет удобнее раздеться. Как будете готовы, скажите. Ну, Мари, вы скоро? Сейчас, сейчас. Лэк! Да, Мари? Я боюсь! А. Держите вот эту ткань. Так вам будет удобнее. Как будете готовы, скажите. Ну, Мари, чего вы тянете? Месье, вы клянетесь мне, что Я вам уже клялся. Ну, месье, с вашей стороны, это будет вообще, если вы... Мари, не тяните скорее! правую ногу чуть-чуть вперед. Ой, достаточно везде. Вам что Мне скорее жарко. Так, давайте поставим левую руку на бедро вот так. Вот так? Да, вот так. Так, дайте кем-то посмотреть. Эх! Было бы лучше, если бы были накрашены. Тетечка мне запрещает. Да, и даже помады нет. Ее забрала, еще влюбила мне пару за трещин. Что же делать? Да-да. Ну, месье, я же новую купила. Ну и где она? В сумке. Стойте так, помешаем. Вот. Держите. А я включу музыку для настроения. Да, нам ей не хватает. Ну и чего вы тянете? Ну я же не могу, месье. Давайте я сам. А пудра у вас есть? У тоже сумки там. А кисточка тоже там. Как-то сложно. красивая. Ой, как мне а? идет. А Месье не боится? Чего? Ну, если я пишу ткань, ты за не губами. Мари, ну я же сказал, что смотрю нос. Исключительно на глазами художника, ну? Так. А теперь давайте поднимем правую руку вот так. Ну, месье, я не могу, вы же видите. Мари, рано или поздно придется снять ткань. Заказчик хочет видеть грудь. Понимаете, я должна вас предупредить, что там ее немного. Да это ничего, я же художник, я дорисую. Ну, готовы? На счет три. Снимаем, Кай. Итак, раз. Мы все помедленнее. Два. еще медленнее. самый неприходящий момент. Алло. Кто? А, сейчас делаю только Музыку потише. Мари, это ваша тетя. О, отметаю, О, нет, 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 Мари. Помилуй, Вам придется с ней поговорить. У -у -у -у. Вот, держите трубку. О, а -а -а, тетечка. А, -а, а, ты получила мое письмо. Да, мадам очень добрая. Что я делаю? Живаю. Да, не умею, но потом как раз меня учит. Да, это месье снял трубку. Что он делает? Тоже уживает. А, ты хочешь спросить, какая у него профессия? Ой, большой. У него борода. Дай тварь, дай мёр, электричке? А, укрой, ты не знаешь, Ну ладно, сучечка, пока, а то меня мадам уже зовёт. Всё, привет, быстро, пока. Ой-ой-ой, если вам так нечто только Ну, Мари, продолжим? Итак, на счёт три сбрасываем ткань. Раз. Два. А месье, давайте включим модуку, с ней было как-то полегче. Сейчас. Месье. М? Может быть, я глаза закрою. Ну давайте. Давайте. Итак. Раз, два. Нет, месье! Давайте будем считать вместе. Хорошо, давайте. Раз, раз два. два. Нет, давайте лучше одна. Ну давайте, Мари, только скорее. Раз, два. Она а три, мы снова раз. Раз, раз. два, три. Раз. раз, два. Так, мы никогда эту картину не закончим. Скорее уходим. Люди свои, мало ли что подумают. О, месье Гарлие, мадам, какая приятная нет. Мы вам не помешали? Мне? Ну что вы? Мы совершенно случайно проезжали неподалеку. Ну да, конечно, конечно. И подумали, а почему бы нам не навестить месье Домриен? Действительно? приятно неожиданно. ожидали. Мы но... завершали вам на ну, Конечно. Мы были несколько удивлены, что вы так внезапно пропали. Да, вот мы с мужем подумали, а почему эта месье Дамриен нам не звонит? Не обиделся ли он? Вы знаете, наверное, в тот вечер я была уж слишком раздражена. Ну вы поймите, мне губерн, губерн, голову. Если бы кровь. Мадам, ну что вы? Это мне неловко за обед, просто понимаете? Мне кажется, как-то не удался, не да? так И я до сих пор не решался вам звонить, понимаете, мадам? А как ноги вашей кухарки? Какой кухарки? Ну вы нам говорили, что ваша кухарка варила себе ноги. Что я говорил? Я уже не помню, что такое говорил. Ну что, вы меня Нет, Нет, мы не для этого сюда пришли. Мы пришли поговорить о лаурочке нашей доченьке. А, Лавурочка, ваша доченька, когда поживает. Какая... Мадемуазель, какое прекрасное создание. Так вот, мы с мужем хотели бы узнать ваши намерения по отношению к нашей доченьке. Мадам, мои намерения самые добрые. Вот вы понимаете, брак – вещь серьезная. Но в наши дни к нему относятся нож ну, слишком легкомысленно. А вот мои годы... Сабина. Прошу, не перебивай. Короче говоря, мы можем допустить, что вы несколько раз не устояли перед искушением. Сабина, мне кажется, это мужской разговор. И нам лучше поговорить с ним об этом, с глазу на глаз. Ага, я знаю ваши мужские разговоры. Если вы вдвоем начнете говорить на эту тему, вечер вы закончите в каком-нибудь кабаке. Мама! Посмотри! Что это, дорогая? ну посмотрите, я говорю! <связываю> Какой позор! Какой скандал! Какое зрелище! Невинной девушки беседы! Не в чем дело? Я запрещаю тебя заглядывать в эту комнату. Тебе нельзя на это смотреть. Что там такого невероятного? Горничная. совсем голая. Голая, горничная. Сабина. Я запрещаю тебе смотреть на это ужасное зрелище. Ужасное? Сколько лет ты делаешь? Пипер, ну ты ну, сатир. Сабина, хватит. Одну тебя здесь не слышно. Грубиян. Забирай Лауру и уходи отсюда, Ставь меня в покое. Теперь я понимаю, почему тебе нравится этот распутник. Два и другого стоите. Пойдем, моя девочка, ты выйдешь замуж за месье Шабон. мама, он лысый. мне этот больше нравится. Не тебе решай. Ну, мам. Еще слово, я люблю тебя пощечину. Ну, чертов проказник, да? да это, между прочим, все из-за вашей картины. Из-за моей картины? Ну да, я хотел закончить ее пораньше, чтобы сделать вам сюрприз. А под рукой мне оказалось натушница, ну, я попросил свою горничную мне попозировать. Вот как? Отличная мысль. Не заняться ли мне живописью в свободное время? Ну ладно, перейдем к делу. Мне срочно нужно выдать дочь замуж. Да, ну я знаю. Вы ничего не заметили? Нет. Она полная дура. Почему вы так думаете? Я не думаю. Я знаю, со стороны ее матери. Но выдать замуж ее все же нужно. Так вы как? То есть я... Нет, нет, нет. Либо да, либо нет. В любом деле, либо сейчас, либо никогда. А моя дочь – выгодная сделка. А с вашей стороны имя, которое мне нравится – Месье Дамбрие. Д. Пишется с апострофом? Ну да, с апострофом. Превосходно. Итак? Ну, вы мне даете два дня на размышления? Нет. Я сейчас по горло за вами работаю и не уйду отсюда, пока мы не решим этот вопрос. Кстати, месье добрие, мне в голову пришла отличная мысль. Посмотрите, манекенщица, Оборожительная. Да, действительно, не дурно. Так вот, не могли бы вы одолжить мне свою квартирку? Мою квартирку? Зачем? Опять За точки над И. Ну как? Зачем мне может понадобиться ваша квартирка? Совсем не понимаю. А, нет, нет, понимаю. Нет, месье. Что угодно, только не это. 20 тысяч. 20 тысяч? 20 тысяч франков. Неплохой курс за пару часов. Да нет, дело не в деньгах. В нашей жизни всегда дело в деньгах. 30 тысяч. Алло? Что? Леонский кредит? Да. Запросили? Хорошо, я занесу вечером. Ну так что? 120 тысяч! Ну, старина, вид у вас такой артистичный, а в делах хватка. 120 тысяч, это слишком. Да нет, я не буду сдавать вам свою квартирку, ну что вы. Просто прошу о небольшом одолжении. Ну, вы мне ну, небольшую сумму, 120 тысяч, а я вам свою квартиру. Вы сейчас нуждаетесь в деньгах? Что? Я что, похож на человека, который нуждается в деньгах? Просто я обратился в свои наличные, в французские акции. Отличная мысль, я тоже. А теперь нужно заплатить небольшой косячок. Всего 120 тысяч до вечера. М? Зачем дело встало? Я выпишу чек. О. Услуга за услугу! Вот, я выписал чек на 150 тысяч. На разницу возьмете вино, цветы, музыка. У вас есть? Да все есть! Устройте мне все посимпатичнее. Да сделаю как для себя. Завтра в три. Удобно? Хорошо. А это что? А, это ваша картина. Моя картина? И для этого вам потребовалась обнаженная горничная? ну что вы, Ничего я завтра... общего, но мне нравится. Люблю абстрактную живопись. Ну что вы, я завтра закончу, ну... Нет, я ее заберу сегодня, так вот к ней точно не прикоснетесь. А сейчас мне пора. У меня свидание с моей девочкой. Если опоздаю, мне будет выволочка. уха на ревниво, тигрица. Как-нибудь я вас с ней познакомлю. Только не не. Хотя ей нравятся мужчины постарше. Ну до скорого, старина. Ну, это верно. В моей же квартире ревнивая, как тигрица, нравятся мужчины постарше. Месье! А, да, Мария, входите. Ну что, продолжаем? Нет, Мария. И, кстати, зачем вы трогали мои кисточки и краски? Если бы не мое доброе сердце, я бы вас вышвырнул отсюда. Да, ну, месье, я знаю же, что вы добрый. Да? Я только так выгляжу. Месье, опять что-то случилось, да? Смотри, что я здесь делаю. Вот что случилось. Ну вы же все испортили. Да, сейчас вот такой спрос. Что случилось? Что случилось? Не знаю, что случилось. Смотри. А тюрьма? Кстати, вопросом к несчастью все решилось. Хотя там мне было спокойнее, понимаете? Иногда я сам себя спрашиваю, что же я делаю? А что вы делаете, миссия? Ой, а я гладил вас по колену вы гладили меня по коленке? Мне так показалось. Тогда пусть месье извинит меня, но тетушка ты в случаях учила поступать меня вот так. Месье не дома? Месье дома не обедал, мадам. Смотрите-ка, а где же он обедал? Вот и я думаю, где. А вы не знаете, он же начал писать картину? Мы начали с ним одну. Почему мы? Ну, понимаете, я помогаю месье рисовать картину, но из-за тюрьмы. Из-за какой тюрьмы? Ну, месье объяснил что я должна помочь ему рисовать картину, чтобы его не посадили в тюрьму. А идея фикс. И, конечно же, он не начал ее. Смотрите, что он с ней сделал. Часо, часу не легче. Вижу, что не день, то прогресс. Mm -hmm. А вы не знаете, в котором часу мы, мы дома? Я говорил, что в трм. Трех... Так, в трм, да. Mm -hmm. Сейчас без четверти три. Надеюсь, он нигде не задержится. Mm -hmm. Пора самой приниматься за дело. Милочка, мне вам нужно кое-что объяснить. Для того, чтобы художникам написать картину, им обычно нужны модели. И поэтому мне сейчас придется... О, Расти... о мадам! <связывая> <связывая> меня может не Вам будет раздеться лучше, удобнее в той комнате. Пройдите туда, пожалуйста. И заканчивай, возьмите, прикройтесь. Замечательно, как я понимаю, дополнительных объяснениях вы не нуждаетесь. Да, мадам. Скажите, пожалуйста, а пока меня не было, что-нибудь э, ну, произошло? Нет! А, хотя да! Приходили эти люди, которые здесь уже до этого обедали. Здорово! мадам будет угодно. Бедный мальчик. Ну хоть женится на богатую. Мари, как дела? О. Ах, это ты! Что значит так, это ты? Я смотрю, времени зря не теряешь. Уже раздета. Что, у месье мало времени? Не увиливай! Заигрываешь прислугой? По-моему, ты ее уволил. Не могу! Я должен ей 200 тысяч франков. Что? Долгая история. Так, постой. А ты где обедал? Ревнива, как тигрица. Что с тобой? Что со мной? <свят> На, держи. Пирожное. Вино, цветы, держи. А музыку тебе какую? Цыганочку или буги-буги? Как считаешь? Такую симпатичненько. Ты с ума сошел? Есть от чего. Ничего не понимаю. Послушай, не надо. Ну, это вверх. Есть кожи вон лезу, чтобы освободиться днем. Ну и цинизм. Чтобы провести время с тобой. Со мной? Да, и чтобы закончить эту пресловутую картину. И вот как ты меня встречаешь. Да? А твое свидание? Какое свидание? У тебя свидание здесь, три часа дня. Что ты мелешь? Все ему предположить. Так это не с тобой. Что все? Ничего. А что значит э -э вино, цветы? Ну, понимаешь, я думал, что сегодня понедельник, который мы обычно проводим с тобой вместе. Понедельник? У тебя не все дома? Ну как же можешь ошибиться? Ну, словом, представь, что Клебет попросил меня. Что? Ну, это он. Оля-ля, куда мне спрятаться? Библиотека.